Но наше северное лето – карикатура южных зим. Мелькнет и нет, известно это, хоть мы и признать и не хотим. Так считал Александр Сергеевич Пушкин. Ну а мы решили узнать, что есть лето для жителей и гостей нашего города. Солнце, море, отпуск, тепло. Ой, лето – это обалденно, это сказка, это тепло, это замечательно. И так работать не хочется. Лето – это с друзьями играть в футбол, ну вот мне как бы нравится. И еще, ну, жара, купание. Вообще я очень люблю лето. Дети гуляют, свободы, одежды не нужно, солнце светит, деревья зеленые, птицы поют. А что еще нужно для жизни? Радость, веселье, лето. Лето, ну, я купаться люблю лето. Бегают, играют в мячик, катаются, купаются в море. А в Пушкино есть море? Нет. Это в Крыму или в Египте? Лето. Лето – это прекрасный сезон отдыхов, отдыха. А вы работаете летом? Да. Сейчас бы отдохнуть где-нибудь в Египте, в Фургаде, где тепло, уют. Лето – это хорошо еще прожитый жизнь. Вот. Чем вы еще занимаетесь в летний период? Катаемся на велосипедах. Читаем. Много читала, разные рассказы, книги. Ну, например, «Преступление и наказание» Достоевский. Вот, я читаю уже давно, долго, достаточно. Читаю Достоевского, мне нравится. И школьные программы я ничего не читала. Лев Толстой, «Война и мир», да. Ну, я пришел в десятку, как бы нам задали. Хорошо. Хотите в школу? Да. Да. Вам интересно в школе? Да. Особенно на переменах. Скажите, пожалуйста, что для вас такое лето? Тепло. Лето – это радость. Природа расцвела. Цветов много. Насекомых всяких вообще, я не знаю. Лето – это лето. Это тепло, загар, отдых. Радость и веселье. Настроение, теплая погода, жара. Лето. Я только из больницы, поэтому лето – это для меня плохо. Всегда лежу, аллергия, цветение. Поэтому летом нельзя мне находиться. Лето – это все для человека. Это, наверное, возрождение к новой жизни, потому что лето – тепло, здоровье, солнце, счастье, любовь. Вот это лето. Все зависит от погоды и тем, как человек себя ведет. Здоровый образ жизни, он всегда найдет себе увлечение, в принципе, по любую погоду, как в песне. Природы нет плохой погоды. Каждая погода – благодать. Все.